Африканская чума свиньи уже не просто стучит в дверь нашего региона, она уже в прихожей. На прошлой неделе в Шаранском районе Нижегородской области у убитого кабана был выявлен этот опасный вирус. Дело в том, что по лесному массиву проходит граница двух регионов, и с нашей стороны это уже Санчурский район, а преодолеть 2 километра для кабана – это даже не прогулка. Мы установили, что семья кабанов, 5 голов, одна голова была отстреляна в рамках любительской охоты, направлена на исследование в Нижегородскую областную ветлабораторию, в которой выявлен вирус африканской чумы свиней. Никаких признаков, свидетельствующих о заболевании животного, не было. То есть животное было здоровым, животное передвигалось, вело активный образ жизни. Всего с начала появления африканской чумы свиньи в нашей стране зафиксировано более 1300 очагов этого заболевания в 47 субъектах. Ущерб от вируса 5 миллиардов рублей, а непрямых потерь более 50 миллиардов. В районах, где выявляется это заболевание, полностью уничтожается все поголовье свиньи, чтобы остановить его распространение. Сейчас идут массовые обходы населения в Санчурском районе, в Санчурском, Яранском районах, в Кикнурском районах с целью убедить население воздержаться от посещения лесов. Второе. Убеждаем население, кто имеет домашнее поголовье свиней, максимально направить на убой свинопоголовья, поскольку, еще раз говорим, что время X осталось до возникновения уже очагов заболевания среди домашних животных. Что касается гриппа птиц, пока удается избежать его появления в нашей области, хотя в 9 регионах ПФО он уже выявлен. Всего в этом году зафиксировано 76 очагов этого заболевания. Его распространению способствуют нечестные предприниматели, которые, не проверяя свою продукцию и товар, развозят по регионам. Один из предпринимателей республики Мариэл, который занимается передержкой птицы и ее реализацией, привез зараженную птицу и продал ее населению этих 2 районов. В результате у населения сначала погибла птица, которую они приобрели, а затем начала заболевать и гибнуть птица, которая находилась в этих личных подсобных хозяйствах. Стоит напомнить, владельцы домашней птицы должны обязательно проводить вакцинацию против гриппа и помнить, это заболевание опасно не только для пернатых, но и для человека.